Вот сегодня появилась новость о том, что что-то взрывное найдено в Одессе. Потом был, было опровержение какой-то вот ажиотаж был вокруг этого, или вы даже. Нет, нет, я думаю, что вы правильно сказали слово. Это, в общем-то, ажиотаж, который создаем мы сами в сегодняшней подобной дискуссии. Если позволите, я буквально два коротких тезиса. Сегодня в Украине произошла трагедия. Ну, позвольте все-таки договорить. Да? Сегодня в Украине произошла трагедия. Это тест для всех нас. Это тест на украинскую государственность. Я думаю, что ни в одной цивилизованной стране мира перед угрозой терроризма никогда политики, власть, оппозиция, белые, красные, правые, левые не устраивают политических разборок, которые сегодня Сегодня мы наблюдаем уже более часа в этой студии. В любом цивилизованном государстве подобная ситуация, эта трагедия, приводит только к одному. К консолидации всех сил, потому что государство – это и власть, и оппозиция, и правоохранительные органы, и общество, и все мы. И я думаю, что мы сегодня с вами должны объединить весь наш потенциал – нравственный, умственный, организационный, политический, интеллектуальный – для того, чтобы, первое, успокоить общество, и не дай бог не дать разгореться, я договорю с вами, разгореться паники. Второе – детально проанализировать о причинах, приведших к к этой трагедии, потому что это не происходит на пустом месте. Третье и, наверное, самое главное, принять всем нам необходимые меры для того, чтобы в нашей стране больше это никогда не повторилось. Тем более, как говорил господин Чечетов, и накануне Евро, и накануне саммита Ялтинского, Ялтинского и накануне многих событий, дайте возможность гражданам Украины ощущать себя защищенным в собственной стране.